самый крутой. Враг убит. Старина Аулус, оказывается, не так уж и стар. Нужна помощь. Эти болваны сами себя и обдурили. Нужна помощь. Вы убили врага. Двойное убийство. Братья по оружию! Братья на... Враг убит. А началось все с того дикого маленького Леонина в лесу. Нужна помощь. Мне бы чем-то горло смочить. Ха-ха. Тебе не уйти! Серия убийств. Враг убит. Враг убит. Союз. Двойное убийство. Мы, Леонины, не можем прятаться под этим куполом вечно. Мегаубийство. Серия прервана. Понятно. Союзник убит. Ха-ха! Какое веселье в том, чтобы идти по Нужна проселенной помощь. В атаку! Понятно. Ха-ха! Враг убит. Двойное убийство. Никто не скучает по былым шальным временам. Враг убит. Может, я и не самый высокий, но сил моих хватит удержать небеса. Ваша команда уничтожила башню. Ваша команда уничтожила башню. Тебе не уйти! Неудержимы. Двойное убийство. Союзник убит. Божественно. Так тебе!
куполом вечно. Тебе не уйти! Легендарно! На что уставился? Ага! Наша башня была уничтожена. Мне бы чем-то горло Нужна смочить. помощь! Тебе не уйти! Легендарно! Наша башня была уничтожена. Но и кто не Серия скучает по былым убийств. шальным временам? Двойное убийство. Уважайте ветеранов! Эти Ваша болваны команда сами себя уничтожила не башню убийства. Союзник убил черепаху. нужно использовать все. Тебе не уйти! Неудержимый! А началось все с того дикого маленького Леонина в лесу. Легендарно! Двойное убийство. Тебе не уйти! Враг убит. Ваша команда уничтожила башню. Двойное убийство. Монстр. Легендарно! Божественно! Враг убит! Легендарно! Серия прервана! Серия прервана! Нашу башню атакуют! Союзник убит! Тебе не уйти! Легендарно! Двойное убийство! Тройное убийство! Ваша команда уничтожила башню! Серия прервана! Это еще не конец. Враг убит! Окей. Враг убит! Собраться у лорда! Окей. Отступаем! Понятно. Атакуйте лорда! Но и кто не скучает по былым шальным временам?